Здравствуйте! Сегодня мы с вами находимся в баре «Клевое место». А где находится клевое место в нашем городе? Кто бы мог подумать, там, где Банзарова впадает в Балтахиново. И сегодня со мной шеф-повар бара «Клевое место» Евгений Семеряков. Сегодня мы готовим теплые салаты с говядины солончак и куриный рулет осенний перелет. И готовить мы это все будем в домашних условиях с помощью обычной плитки, обычной микроволновки, обычных рук. Мы сходили в супермаркет «Спар» и набрали все ингредиенты, которые нам сказал принести Евгений. Итак, это оливковое масло, сухое белое вино, лук-порей, помидорка, перец, томатная паста, красный репчатый лук, собственно говоря, антикризисные окорочка, 2 листа салата, мед, его величество баклажан. Это блюдо называется осенний перелет. Он состоит из куриного рулета с болгарским перцем на обжаренных баклажанах с кисло-сладким соусом. Мы отделяем ее, я так понял, от костей, да? Да. Нам не нужны кости и кожура. Кожура нужна? Нужна. То есть нужна. Мы отделяем мясо от костей. Отлично. Ну вот мы очистили курицу от костей. У нас здесь появилась пищевая пленочка. А зачем, Евгений? Для того, чтобы отбили равномерный рулет, чтобы он у нас, во-первых, не брызгал во все стороны, во-вторых, ровненько отобьется. Нужен болгарский перец нарезать соломкой. Так, нужно нарезать соломкой болгарский перец. О, вот так вот вырывается все. Очищается. Это ненужная штука, да? От семян очищаем. Ага. И нарезаем соломкой. Далее курицу перчим, солим. И равномерно раскладываем перец в такую прожилку одну, да? И просто заворачиваем кожей наружу, да. Кожей наружу. Этот рулет мы связываем луком-пореем, тонко нарезанным, чтобы он при тепловой обработке не развалился. А вкусовые качества какие-то нужны от лука-порея или только вот именно зацементировать этот рулет только для этого? Сильную пряность он, конечно, не даст, но он продержит, чтобы сделать так, чтобы рулет не развалился, да. По логике можно это сделать и веревкой? Можно веревкой, обычным луком, в крайнем случае там зубочистками или шпажками проткнуть, чтобы он просто не развернулся. Лишние мы отрезаем. Так, и так у нас уже 15 минут прошло, у нас уже есть готовый рулетик, раскаленная сковородочка, и мы в сковородку наливаем масло и обжариваем рулетик со всех сторон. Со всех сторон. Итак, на раскаленную сковородочку. Так, и мы должны периодически поворачивать, да, я так понимаю? Да. Обжариваем курицу со всех сторон. В обжаренную рулет добавляем белое вино 50 грамм и воды. Ставим на медленный огонь и тушим до готовности. Рулет пропитается белым вином, будет приятный вкус. Пока у нас тушится куриный рулет, мы подготовим соус для нашего блюда. Для этого мы возьмем красный лук, помидоры, томат паста и мед. Красный лук, нарезаем его кубиком. Помидор мы тоже нарезаем кубиком. В сотейник или маленькую кастрюльку наливаем масло, обжариваем лук. В обжаренный лук мы добавляем томат-пасту. 3 чайных ложки, да? Чуть-чуть тоже обжариваем вместе с луком. Добавляем чуть-чуть водички. Чуть-чуть. И пол чайной ложечки меда. Все это варится 1-2 минуты. Добавляем помидоры нарезанные. Не забываем добавлять соль и перец. Протушили 1,5 минуты и соус готов.
Отдельно обжариваем кольца баклажанов. Баклажанчики вкладываем, солим, перчим с двух сторон. И обжариваем баклажаны с двух сторон до готовности. Единственная проблема: баклажаны, кабачки, они очень хорошо впитывают масло и очень много. Так, теперь быстренько нарезаем листья салата. На тарелку выкладываем обжаренные баклажанчики. Готовый рулет разрезаем Под углом. Между ними кладем нарезанный салатик. И поливаем нашим соусом. Все, блюдо готово. Сейчас будем пробовать. Начнем с салата. Солончак. Ну, это такое сочное блюдо, очень сочное. Такой взрыв вкуса во рту. Никогда так не делайте в общественных местах, но я просто могу себе позволить. Такое настоящее охотничье блюдо, знаете. Мне кажется, одним салатом можно наесться, очень вкусно. Нежно перекатывается так во рту. Вы знаете, здесь же просто курица, болгарский перец, баклажан и, собственно, капнули сверху вина. Не стесняйтесь экспериментировать, и у вас все получится. Приятного аппетита! А какое блюдо хотели бы вы научиться готовить в домашних условиях? Присылайте свои вопросы и пожелания на нашу электронную почту.